Что такое 14 миллионов рублей в наше время, если говорить о ремонте зданий 30 различных организаций? Практически ничего. Впрочем, зачастую и это практически гораздо лучше, чем совсем ничего. В любом случае приходится выбирать и направлять средства на самое необходимое. Школам и детским садам традиционно уделяют самое большое внимание. Из года в год надо и противопожарные меры соблюдать, и окна менять, и веранду устанавливать, и кровли ремонтировать. Поэтому они получают большую часть средств. Крупные такие объекты – это школа 29-я кровля, 49-й детский сад и электропроводка у нас в 51-м детском саду. Мы уже несколько лет назад начинали делать, но поскольку денег на всю смету не хватает, сразу же там было около 5 миллионов, поэтому потихоньку вот такими этапами, как только возможно делать, мы стараемся выполнять все предписания. В спорткомплексе «Метеор» в этом году продолжится замена больших витражных окон, чтобы спортсмены больше не жаловались на постоянные сквозняки. На это предусмотрено больше 500 000 рублей. Еще один значимый объект – крыльцо и входная группа здания по адресу улица Крестовая, 139, где расположены департаменты по соцзащите населения и образования. Здесь отремонтируют ступени и смонтируют пандус для маломобильных граждан. Планируется к ремонту и фасад здания культурно-досугового комплекса «Перебора». Мы знаем, что здание было построено 50 лет назад уже, и поэтому фасад не выдерживает уже, скажем, наших погодных условий. Стала осыпаться мраморная крошка, поэтому необходимо его доделать сейчас с восточной стороны. Все ремонты в рамках программы «Решаем вместе» будут проводиться преимущественно в летнее время. Илья Новиков, Алексей Куприянов, телеканал Рыбинск 40.